Вот так вот коммерсанты. Чихать они хотели. Вот коммерческая деятельность. Подъезжаешь на главную дорогу, выехать не можешь, потому что вот эти товарищи умудряются вот так вот подъезжать и парковаться как хотят. Главная их деятельность. Ни скорая, ни пожарные, никто подъехать не может. Потому что Бирмаркет поставил здесь свою тачку. Ни инкассация в банк, никто подъехать не может. Вот так вот коммерсанты. Чихать они хотели.